Тяжелая игра была, связана это прежде всего с погодой, потому что первая жара всегда тяжело дается футболистам, тяжело двигаться, совсем по-другому работает организм, вот поэтому игра была тяжелая, нервная, тяжело проходила, очень много борьбы было, наверное, связано это тоже и с состоянием газона. Вот, мы хорошо начали матч, контролировали в принципе в первом тайме все атаки гостей, у их хозяев во втором тайме в связи с заменами, которые провел тренер Зирки, у команды стало территориальное преимущество. Вот убрал он второго нападающего и хорошо сетало вышел в первую половину второго тайма и Загальский хорошо в принципе работал на атаку. Вот потом мы своими заменами немного изменили ход игры. И, наверное, в концовке встречи уже мы были более предпочтительнее и могли увозить отсюда три очка. Вот, э, мы очень довольны прогрессом молодежи. Сегодня у нас средний возраст был 21 год и 8 воспитанников в своей академии. Вот, поэтому мне вообще странно то, что некоторые средства массовой информации э, в, в прессу, выносят информацию, что у Днепра все плохо и Днепру осталось немного жить. И вот можем пригласить всех на нашу базу, побыть там неделю, посмотреть, в каком состоянии мы тренируемся, какое у нас настроение, как мы летаем на игры самолетами и как у нас обстоят дела. Потому что, мне кажется, это все связано с какими-то причинами не футбольными, а для того, чтобы у нас хорошую молодежь в нашу растянуть. Понятно, спасибо большое. Коллеги, вопросы ваши. Вы довольны результатом сегодняшнего? Ну, нужно говорить о том, как складывалась игра и на что мы рассчитывали. Потому что если такое хорошее начало, мы забили первый мяч и, в принципе, контролировали ход игры, нам нужен был второй забитый гол, и, наверное, нам бы стало проще, и он бы психологически надломил команду Зирки. Мы не забили, у противника был шанс, они им воспользовались. Вот поэтому по тому, как складывалась игра, наверное, больше разочарование. Спасибо. Еще вопросы, коллеги? Да, пожалуйста. Прибавила, наверное, прибавила. Мы знали результат, конечно, вот, поэтому мы хотели достать их, но, опять же, сожалеем, что не получилось. Спасибо. Еще... Да, пожалуйста. пожалуйста. В первом тайме было много моментов, чтобы закончить уже игру. Чего не хватило команде? Ну вот, не хватило хорошего удара, не хватило реализации, но до ударов дело все-таки не дошло. Вот были хорошие подходы, хорошие предпосылки, там, хорошие передачи с фланга. Вот, но не оказывалось там человека для того, чтобы поставить точку. Во втором тайме, мне кажется, были более явные моменты с нашей стороны, но им тоже не хватило точности. Да, пожалуйста, Володя. Пан Батрон, много ничтожных результатов, как это сказано, на команде, которые все-таки будут переможем. Че повязаны такие результаты с надежной игрой в Луне? И с надежной игрой Андрея в том числе, и с надежной игрой э, обороны нашей, и с надежной игрой всей команды в обороне, потому что... Вратарь не один, у нас есть еще 10 человек, которые помогают ему, которые не дают наносить удары по воротам противника. Но у нас последних две игры не было ничьих. Вот сегодня ничья с противником, с которым очень тяжело играть на выезде. И связано это и с хорошим коллективом. Это больше все-таки, мне кажется, домашняя команда. Дома играют совсем по-другому. И, наверное, состояние газона тоже не позволяет играть здесь более комбинационно. Я думаю, вот эти вот причины. Пожалуйста. Виталий. Недавно в Красии прошло с что до Андрея Лунина есть интересы в проведении европейских команд. Вот я бы это мог порекомендовать. Ну, э, вас это удивляет большей степени? Ну меня меня это не удивляет, потому что в 17 лет показывать такой уровень игры, я думаю, что ну, в чемпионате Украины не так много вратарей показывают такую надежность, такую уверенность психологическую, такую хорошую игру на выходах, хорошую игру ногами. Поэтому то, что молодым парням могли заинтересоваться, мне кажется, это абсолютно нормально, потому что сейчас есть интернет, есть возможность смотреть любого молодого парня в любой стране. И если тот же Андрей Шевченко уехал в Милан, то почему там другой Андрей не может уехать в другой европейский клуб? Меня тут совсем ничего не удивляет. И тем более мы видим его прогресс, мы видим, как он работает, мы видим его психологическое состояние для 17-летнего парня. Очень уверенно. Вот поэтому я думаю, его ждет большое будущее. И меня такие вещи не удивляют. Спасибо. Если позволите, еще один вопрос. Вы только что сказали о ваших опасениях по поводу того, что игроков хотят разобрать. Вот вы, работая, не боитесь того, что действительно закончится сезон, и ребят разберут, и вы останетесь без вот этого молодого костяка, который вы выстроили, и хорошая, хорошую команду. Я не боюсь. Я уверен, что Днепр будет жить. Я уверен, что с Днепром все будет нормально. Поэтому у меня есть. Твердо уверен, что все будет хорошо. И вообще, краткий комментарий по игре. Ну, первый тайм сами видели неудачное в нашем исполнении. Провалили, там и по движению было, были проблемы, и по самоотдаче некоторых футболистов немножко не попали в игру некоторые ребята. По молодости, там еще по некоторым причинам. Есть еще раз говорю: объективные какие-то факторы этого опять же, тренируемся на искусственном поле, то есть в этом направлении клуб собирается двигаться, поэтому пока выходим из ситуации, так это сказывается. Ну, во втором тайме пришлось видоизменять игру, то есть немножко схему менять, выпускать новых людей. Ребята сами в себе нашли и мотивацию, и движение появилось, и моменты появились, и трибуны погнали вперед. Вторым таймом я доволен. То есть, образно говоря, если по игре, то первый тайм за Днепром, я считаю, второй тайм за нами. Поэтому ничья, наверное, закономерный результат.